Давайте вспомним слова классика Приобреженского. Помните, профессор Преображенский говорил своему ассистенту, не читайте советских газет с утра. Он говорит, там в обед, или ты в обед тоже не читайте и так далее, и так далее. Так вот, вы знаете, я э, иногда смотрю некоторые каналы и скажу вам, что их без валидола смотреть тоже нельзя. Вот так случилось, что недавно буквально в воскресенье посмотрел канал РТР с Дмитрием Киселевым. Да? И с удивлением услышал такие вещи. А Украина это что? А Украина это где? А вопрос в армии вообще решен? Ее просто нет в Украине. А подводная лодка, как она у них там? Запорожец или Запорожье? Непонятно. Понимаете, такого сарказма, цинизма в отношении братской страны трудно себе даже предположить. И вот действительно нужно брать валиду, сидеть и смотреть такие передачи. А ведь такими передачами питали русский народ. Российская Федерация в конце февраля 2014 года начала активные действия, направленные на дестабилизацию внутриполитической ситуации в Украине в сочетании с подготовкой проведения военной интервенции в Автономной Республике Крым. При этом Российская Федерация предприняла прямое использование своих вооруженных сил, как, как временно размещенных на территории Украины, это Черноморский флот Российской Федерации, так и передислоцированных на территории Российской Федерации через военную базу и военные объекты Черноморского флота в город Севастополь. Я представляю, что какой-нибудь отдельной автономии Российской Федерации какой-то руководитель, даже легитимный, вдруг объявил о том, что он подчиняет себе вооруженные силы и все другие силовые структуры, которые находятся на его территории. Я представляю реакцию, которая была бы в Российской Федерации. А еще бы, если бы он попросил помощи, ну допустим, там, например, примеру, Татарстан или там еврейская автономная область у кого-нибудь. Я представляю себе, сколько терпения сегодня испытывает солдат или матрос Украины для того, когда у него рука на этом спусковом крючке. Когда в городе семьи, которым угрожают, когда они не видели этих семей и не могут покинуть, и даже на территории части не может пройти, проехать машина скорой помощи. Я себе представляю состояние этих людей. В любом киоске Крыма, Севастополя, продавалась одна украинскоязычная газета Тофлот Украины. И то, в которой печатались отдельные слова, статьи украинской, а другие на русском языке. Все остальное было на русском языке. И когда ваш покорный слуга выходил на трибуну любого собрания и начинал говорить как госслужащий, на украинском языке свистали и кричали. И это говорит о том, что притесняется русский язык на территории Украины. Понимаете, ну это открытая ложь. Я, как в недавнем в прошлом член Совета министров обороны СНГ, хотел бы сегодня также обратиться к министрам обороны СНГ. Дорогие мои боевые друзья, старые боевые друзья. Я вас прошу тоже очень взвешенно подойти к этой ситуации. Война между славянами ⁇ это нонсенс, это вообще то, что не доходит до нашего разума. Я сегодня хочу сказать слова благодарности и горжусь тем, как сегодня себя ведут военнослужащие вооруженных сил Украины. Как себя сегодня ведут военные моряки военно-морских сил Украины? За 22 года независимости практически одну треть почти этого времени я командовал военно-морскими силами Украины. И сегодня я вижу этих офицеров, которые стоят и которых принуждают сдать оружие и принять присягу. Они гордо стоят за нашу страну. Я горжусь ним, я вами горжусь, дорогие мои побратимы, мои соратники. Помните наш девиз. Никто кроме нас. Я думаю, что отношения с Беларусью, вообще отношения между украинцами и белорусами, это самые братские отношения. Потому что у нас настолько близкие языки, что мы спокойно общаемся друг с другом. Мне, например, не нужен никакой переводчик для того, чтобы я слушаю ваш язык с убоением. Беларусь ⁇ это очень такая прагматичная страна, очень прагматичный народ, вот, очень прагматичное руководство нашей страны, которое займет конструктивную позицию. Нам нечего опасаться в Беларуси, несмотря на то, что Беларусь и Российская Федерация ⁇ союзные государства. Я, я себе не представляю, значит, чтобы Беларусь заявила какие-то территориальные претензии или еще что-либо. Вы смотрите, несмотря ни на что, сегодня уровень торгово-экономических отношений между Украиной и Беларусью составляет примерно 7 миллиардов долларов. 7 миллиардов. И я, как посол, который занимается этим вопросом, изучаю все аспекты, говорю, что это не окончательная цифра. Мы ее можем помножить на 2, а то и на 3. Для этого есть все. И самое главное, должна есть и есть, и должна быть добрая воля. Есть ли сегодня беженцы, в каком объеме украинские беженцы? Спасибо. Ни одного не обратилось ко мне с просьбой, значит, трудоустройства и так далее. Вообще интересная такая, знаете, вещь. Когда говорит, человек любит свою родину, в России он патриот, в Украине это бендеровец. Ну, э, откровенно говоря, знаете, э, надо просто изучить, что такое Бендер, кто такой Бендера вот, и за что он воевал. Эти люди стояли, как говорится, за правду, вот, были живыми лишениями, которые расстреливали. Вот там э, есть цифры, какие, знаете, потрясающие. Когда из 25 человек убитых 9 что ли, было убито в левый глаз. Даже надо было как методично, спокойно из какого-то логова своего просто стрелять, ну, грубо говоря даже баловаться, целясь в левый глаз. Вот. Снайпер. Вот. Это люди, которые были за деревянными щитами, вот и так далее. Гипотетический вопрос: если, допустим, Соединенные Штаты предложат хорошую сумму денег в обмен на то, чтобы разместить свое, свои проты, так сказать, в границе с Россией. Как вы думаете, Веценюк и, и, и Курчина смогут отказаться от такого предложения? Ну, на гипотетический вопрос есть гипотетический ответ. Да, Пока да. это вопрос переговоров, так скажем. Да. Будем, будем, давайте, сказать, как говорят, что вяжемся в драку, а потом разберемся. Посмотрим.